предыдущего заседания координационной рады, которая была в марте месяца. Именно протокол. Но у меня сейчас, Сергей, рассмотрим, вряд ли она его... Нет, но он где-то есть, потому но что, это получается, как бы... Вопрос Тайлера за семью... Просто... Да, но тогда оказалось, как именно Тайлер за семью печатали этот протокол, то есть его никто добиться не может. Я лично звонила, да, мы не можем дать, у нас его нету, мы не это с Алой Батькона побеседовали. Не надо, нет, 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 ну это самое. Я, я вам поздравляю, звонила вам еще в марте месяцев по этому поводу, помните? Там. Дайте протокол прошлого действия рады. Объясню, я сейчас зачем мне нужен. Не Оказалось, это проблема. Я понимаю, что теоретически и практически это не должно быть проблемы. Но это оказалось проблемой. Это было через депутатские запады, они там. Это домой. самое, да, масло еле добылось его. Просто я не это самое объясняю, зачем он нужен? То есть протокол и засідание предыдущей рады, на которой голосовали, кого вести, кого вывести абсолютно. не соответствует решению. которая про склад комиссии. То есть э, тут есть люди, которых, ну, как бы вообще слова не было произведено. Первое. Второе, тех, за кого голосовали, их тут нету. А мало того, еще вот меня, как члена координационной Рады, еще предыдущих нескольких созывов, у меня тут вообще списки нет. Вопрос возникает, почему? Я на этот вопрос вам ответить не могу, но я хочу вам напомнить, что решение нашей координационной Рады я читаю с положения. Не рекомендованы для розгляду и Мы написали, мы рекомендовали выконавчий комитет, выконавчий комитет Прийняв друга рішення, ми тих не А чим керувався? А чим простите виконавчий комітет? Прості вопрос голова координаційної ради. Ви повинні були відстоювати думку координаційної ради, яка повіносила пропозицію. І, і чим же вона доведена? Як в даному складі вісім працівників бюджетної сфери і тільки шість представників, які представляють малий і середній бізнес. І то з них два. Представники торгівельного бізнес, бізнес торгівельного направлення. А ми ще обговорювали, що з кожного виду діяльності, там ілі з групи рола, так служба поводу, перукарі, шведі, обувщики, як тоді, один представник, торгівля, другий представник, общественне питання, третій, там ресторани і бізнес. Ще які там види діяльності повинно бути по видах діяльності, щоб ми могли нормально працювати. Ви знали наші ми проблеми. Зараз Вані Ви маєте повністю бюджетну історію, це ті люди, які залишають ваші інтереси. І вам не хочеться знати наших проблем? Якщо у нас буде найбільше проблем, у вас буде більше грошей. І буде що... всім добре. І що таке випрос, Іліна Костянська, я тебе розумію, як бувшого директора СМА Каденцівної Ради, котрого не відключили на приброшеному засіданні Каденцівної Ради, вони повідомили, що вони виключали, що виконком вони виключали. А є регламент, ось репресно знаєте. Кого-то управляешь. Если вы меня не зачитаете, я возьму я свои. Это самое так в любом случае. Получается, то есть у нас выконкомые вы скора, до кого хочу, то возникает вообще сам вопрос вот этой предприемской. Э, радость пытать Зачем тогда она вообще нам нужна? Объясните, если все благополучно, решает ВКОНКОМ, решает 8 членов Координационной Рады по предприятию, которые работают в ВКОНКОМе и в Министерстве вернее, зачем тогда вот этот весь цирк? Объясните, пожалуйста. Я бы не это цирк. А, да, я называю это цирк. Ну, потому, потому что, а, потому что координа... объясняю почему. Потому что координационная рада принимает какие-то решения, голосуют, предприемцы, все, гордость извините за выражение, рвут. А потом это все оказывается никому не нужно. Хороший пример был по договору по признакам Такой восприняли поревизник, когда уроки обсуждали три дня, три ночи. А? Пед правил. Пед правил. Это самое. И тут получается, вот на этом самом на вот мы этих радах мы, голосуем. Мы мы Рада, Рада, это да. один из органов, которые принимают участие в обсуждении. Другие есть тоже рады, которые обсуждают какие-то нормативные документы, регуляторные. Это не всегда значит что то, что здесь принято, это принимается в вот итоге. Ну подождите, если на то пошло, шло голосование. То есть кто-то за кого-то голосовал, кто-то был за, кто-то был против. То есть это вообще-то учет не берется? учет. Что бралось? Из того, что бралось, вообще никого не ввели. И никого, и никого не исключили, понимаете? В учет вообще ничего не бралось. Мало того, исключали вообще людей, которые. Которых вообще про них лично шла. Я не считаю, что это влияет существенно на работу. И, кроме голосования за человек, У нас были которые решились нормально, кардинально, которые оказались предпринимательства. У нас в плане есть много вопросов, и все они нормально идут, успешно решаются. На работу именно... Э, Вы знаете, рады, это вам повли... так кажется, что это не влияет ну, на работу, и... на рады. я думаю, что это, что это мнение не только мое, а всех несчастных 3000 предпринимателей, которые остались в городе Ахтырка. еще пока. Чем это Шли. самое. Нет, ну просто понимаете, я, получается, зачем вот этот все вот эти вот голосования, зачем эти сборища, зачем это самое, если прекрасно, в данном варианте я не знаю, как это правильно сказать, если это самое, если прекрасно все решает мисс да. колхоз и работники э, рады. Вот скажите, пожалуйста, зачем тогда вы приглашаете петеряев? То есть получается, те, кто могут от твоего какие-то вещи, какие-то эти самые права свои, тех не надо, тех исключаем, это самое. А те, те а кто просил, и что и просил, зашел выключить именно к наункам. Ты оставляем, потому что заранее знаем, что никто ходит. Мы к наумникам, как мы сейчас поняли, лично она не просилась выключить, а кто-то озвучивал свою мир. Это тоже, извините, за глазами человека решать его судьбу. А было как тогда происходит? получается, что меня вообще вы исключили без, без, это, это не за глазами? Это, значит, это нормально, а тут за глазами. Как Если, это тогда давайте назвать? Не апеллировать, вы так давайте апеллировать тогда фактами. На, науменко, значит, за глазами решать, это, норма, это ненормально. это не А вообще не ставить до ведома, рада не голосовать, то есть голосовать, список остался тот же, и тут вдруг выясняется, а -а -а. это самое, что у кого-то что вообще. С на решение, вы понимаете, это не может быть. Поэтому не ну, так получилось. Мы там тоже 11 ну, членов Приходите, пожалуйста, в руководящий комитет и доносите членов Волгомкома на свое Ну, понимаете, вот это, да, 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 приходите. А сколько мы будем ждать? 16, 20 минут? Сейчас упор, мы, а ждать. Ждать. Ну, сейчас нету формы, что выдержать. Уже, уже никого не, не, не будет. Понимаете, То есть, получается, тех, кого вы те, выбрали, да, вы выбрали, тех которые, нет. Да, нет. А я прошу, говорю. ВКонком. Считают, что они работают. А те, кто работали раньше, они не работают. Они включили. Единственный аудитор на всю Сумскую, на всю Астырский район. И того не включили. Который сколько сделал для предпринимателей. То есть получается это самое. Вот это я же говорю, как по-другому это назвать? Ну, полчаса обнажал. Все, все. До свидания. Гору Маниды никогда не состоялось. Забастовку? Ні, ну пів часу вже. Пів має Забастовку. Ми такі ж підприємці. Я пропоную забастовку. Словом, ми вважаємо, що це саме людей прошу, прошу, говори. Щоб ви читали. є ще вже так. На паритетних засадах, я вибачаюся, то повинно бути... Представители чем противоречивые. Хотя бы 50 на 50. 50 на 50, нет, казаться то, человек не может. Ну хорошо, если наши проблемы... Так они нам-то виноваты, что мы позакрываемся. А так и будет. В прошлом собрании. Меня мы вам вы, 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 тебя... вы озвучить да. там, на Я вообще не понимаю, я вообще понимаю. я была в составе координационный раз была. Да, это надо пойти на каждому пункту. Я была, У была, я была, я была, была, с исполкома. Каждый член исполкома имеет знакомого предпринимателя, с которого можно что-то потянуть. Не, я не знаю, да? Сюда ее там торговля, ресторан, где можно. Потянуть? Не, ну просто Вы это понимаете? самое. Алло, тех, кого голосовали, да. тех, кто Вообще повыкидали тех, тех, да. это... Вы Вы так, тех людей, которых, которые были все, были, все время. Это самое. Это почему? как получается как то ну как по-другому. По-другому то да. ну, никак. Это надо идти на выполком разговаривать. Я считаю, что это не про. До сегодняшнего дня рада неправомерно. До свидания. Извините. Все Я не закончила, у меня идет загрузка, и право здесь находиться.